Пьеса, написанная Асият Хамчиевой, оживает на ингушской сцене. Действие происходит в далеком королевстве, где у правителя Окийской земли рождается престолонаследник Али. И все бы хорошо, да только после рождения сына монарх отправляется на войну. Чтобы свергнуть с престола мальчика, брат правителя прибегает к силе колдуна. Народ меня не замечает. Все ждут возвращения брата и любят его. Любовь нужно завоевывать сердце, а у тебя никогда его не было. Не правда ли, Саламандр? Я завоюю любовь коварством. Собравшиеся в зале школьники в восторге от игры актеров и сюжета поучительной постановки. Несмотря на юный возраст, Якуб Мальсагов мораль сказки понял и даже нашел с некоторыми персонажами сходство. Принца звали Али. А кто тебе больше всего понравился? Ну, так мне и понравился Али. Но он добрый, никого не обидит. Он похож на тебя? Ну, не очень так похож. Обижать-то я не обижаю, но когда меня обижают, я его хочу уже обижать. Главная роль антагониста в спектакле досталась Азамату Цуроеву. Играть Саламандра, признается он, не составило труда. На сцене театра он уже давно. За это время в его копилке десятки положительных ролей. На этот раз хотел попробовать что-то новое. И даже в этом персонаже ищет какие-то интересные стороны. Его тщеславие, то, что он пытается дойти до высоты, всегда же это стремление достичь верха. Нас кто-то идет хорошим путем, а кто-то идет плохим путем. Но я думаю, что именно тщеславие к этому нас ведет. Спектакль наполнен остроумными шутками, неиссякаемым жизнелюбием и особой аурой, исходящей от недолюдей. Изюминкой постановки стали танцевальные номера хореографа Юнуса Кадзоева. Лейла Хадзиева, главный режиссер, признается, сказка это не только для детей, а потому и хотела преподнести главную идею правильно. Здесь люди и маски. Маска, потому что человек во время своего преображения в того или иного персонажа, он может быть и отрицательным, и положительным. Здесь философия о том, что надо питать себя добрыми качествами, быть полезным обществу, и тогда ты одолеешь вот эту злую силу. Премьера спектакля рассчитана на 2 дня, 8 и 9 сентября. Начало в 14:00. Билеты можно приобрести на сайте ТЮЗа и в кассе. Доступно также обладателям пушкинской карты. Хава Гагиева, Ахмед Горбаков, Новости 24.